Дорогие друзья, все те, кто встречаются иногда вместе с нами у нашего доброго и теплого камина, на нашей родной земле, в нашем родном городе и на нашем телеканале Евразия. Здравствуйте вам всем! И здравствуйте, добрый день, наш дорогой гость Махим Мамедович Азизов, который достиг определенных преклонных лет и стал не только участником наших замечательных телепередач «Уральская кухня», где он показывает свои национальные блюда, азербайджанскую кухню, армянскую кухню, грузинскую, то есть кавказскую. Вот. Но и Махим Мамедович, в общем-то, стал для нашего региона Восточного Оренбуржья знаменитым человеком еще в силу своих способностей. А способности они скромные, но они искренние и добрые. Он по-хорошему, по-доброму для нас поет. По-хорошему, по-доброму читает для нас стихи. И Расула Гамзатова, и Бориса Пастернака, и Николая Рубцова. И песни-то исполняет такие, которые трогают душу. А начинал петь Махим Мамедович, по-моему, в воинских частях. Да, когда я служил в Германии 70-е и 72-е годы, группа советских войск в Германии, там есть такой город, там я и служил, и пел. Очень нравился всем. Наверное, голос был хороший, тогда молодой был. Так. И какую песню вы пели в Германии в основном? До сих пор ведь... Да, знаете, только эта песня «Дорога длинная», такой романс, мне так нравилось. Всю жизнь я думал, я рожден, чтобы петь именно эту песню. Вот. «Дорога длинная» до песни... Да. Лунную, по-моему. Дорога длинная, да ночка лунная. Ночка лунная, да с песней. Да с песней той, что вдаль летит звеня. Да с той старинною, да семиструнную, так что по ночам так мучила меня. Говорят, вы там пол Германии проехали с этой песней? Да. И баянист у вас был от Бога? Да, у нас был такой баянист, Гена его зовут. Не знаю, сейчас жив, не жив, но какой, дай Бог ему здоровья. Когда он играл на баяне, хотя я на русском языке еще тогда не мог хорошо говорить, но хорошо ругался. Да, и вот, значит, когда он так играл, его пальчики, я прямо с ума сходил. Я думал, наверное, я лучше всех на свете пою. Вы не поверите. А может, я не люблю хвалиться, а вот жизнь была такая, что я очень радовался. А в каких войсках вы служили? Вот что это были за войска? Это не секрет, не военные? Нет, ничего секретного нету. Секретного я никому не говорю. А всем скажу, что я был пехотинцем. Пехотинцем? Да. В пехоте служил, притом хорошо служил. Я могу кляться, могу доказать, что такого стрелка, как я честно говорю, многие восхищались. Даже однажды генерал Гречка был у нас, по-моему. Вот он приехал, там в Магдебургском полигоне была такая стрельба, боевая стрельба. А я болел, у меня череп выскочили. Это в Германии у многих это бывает. У меня глаз, у меня температура была, но командир роты пришел и сказал: умри, но ты должен стрелять. Я говорю, с такой температурой. И мне пришлось пойти стрелять. Вы не поверите, с СГМ-Б. СГМ-Т, значит, СГМ на танке Т. Б бронетранспортер. Я стрелял с СГМ-Б, и вы не поверите, только мишень поднимается 300, 400, 700, 500 метров, да, я только падаю вперед, опять поднимается, раз, и готов
сказали, слушай, там что-то непорядка, он не успевает стрелять, уже это все падает. Вы не поверите, и в это время пришла такой момент, мне передают, что завтра будет концерт. Я говорю, слушай, такая стрельба, а вы о концерте думаете? Тем более я болел. Да, и вот объявили, будто бы не я стреляю. Сказали, давайте снова. И снова, и один майор, он из Москвы, конечно, он говорит, я буду контролировать. Он увидел, как я стреляю, он восхищался. Собрали 3 часа ночи, мне дали 10 суток. Я думал, арест, оказывается, домой. 10 суток вам дали награды да. за то, что вы так замечательно стреляли, да? Угу. А вы думали арест? Да, волновались. Я заплакал тогда от радости. От радости, да? Угу. Но там был лимит, я так и... Сколько вам лет тогда было, Махим Амедович? Тогда мне было 20 лет. 20? Да. Угу. И вы все время вспоминаете службу в вооруженных силах забыть нельзя. СССР. Да, значит, один прекрасный день пришли тот момент именно как на стрельбище и сказали, что в нашей форме советского солдата и еще в форме поляков. Угу. Да, будем сниматься в киноэпопеи «Освобождение». О, в киноэпопее «Освобождения» должны были сниматься вы, ваш солдатский. Вот там. Мы и там и снимались. У меня фотографии есть. Если бы я знал, я бы принес, показал бы Потсдаме именно парк Сан-Суси. Такой парк, да. Вы знаете, какая красота. И там мы, там раз бомбили. Война есть война. Я войну не хочу, не люблю. И снимались в этом фильме. Это «Битва за Берлин» в этой серии? «Битва за Берлин», да. «Битва за Берлин». Да. И что вот непосредственно вы, как солдаты, делали на съемках? Вот, что входило в вашу... В одном эпизоде с автоматом я был, а в другом эпизоде польской формы, когда винтовка была у нас со штыком. Угу. И вот мы бежали, кричали «Ура!» и атаковали. И наконец-то победили, наверное. Ну, Махим Амедович, а потом, когда уже вышел на экраны фильм «Эпопея освобождения» и «Битва за Берлин», вы там себя не увидели? Вот так два момента есть там. Я 100% просто не могу сказать, там взрыв, туманный так дым, да? Шашки бросали там и очень плохо, видимость плохой. На 2 местах, если можно остановить, смотреть, я, наверное, я себя увижу. Увидите. Но такой молодой и красивый. А съемки были вот в течение дня одного или времени? Вы повторяли их или сразу прям без нет, дублей? Сразу нет, без дублей никак. То есть дублировали, да. Я очень жалею, что забыл, как этого режиссера звали, да? Великий человек. Я несколько раз ребятам сказал, что я буду, снимают его, а я буду специально на этой стороне, чтобы я попал туда. Попали. Да, и говорит, ну-ка, солдат, отойди в сторону, ты что делаешь? Да, были такие моменты.